Привет, меня зовут Микки, я чихуашка, как привыкли говорить это люди. Но я на самом деле сама не знаю, бульдог я или кто. Но люди говорят, что я чихуашка, а я себя чувствую просто собакой. Я сейчас беременная. И мне так трудно, так тяжело. Я такая толстая и такая страшная стала. Еще этот попугай, что он хочет? Ну, хотя, в принципе, он так хорошо мне массирует спинку. Это не попугаи, это летучие свиньи. Посмотрите, сколько они накидали своего пуха. Ой, мне очень сложно. Я скоро стану матерью. И у меня будут детки. Я такая толстая. Мой человек постоянно меня дергает. Что-то хочет от меня. Трогает мой живот, мои лапки. Я уже устала. Я скоро рожу и хочу уже наконец-то родить. Кто же у меня там будет? Мне очень интересно. Девочка или мальчик, а может быть две девочки и два мальчика. А вот мои друзья ходят, попугайчики. Я их не трогаю, они меня не трогают. Смотрите, какое у меня пузо. Вы видите? Микки, покажи свое личико. Эх, я так устала. Посмотрите, какое у меня огромное пузо. Я скоро рожу. Вон, видите, у меня шевелятся мои щеночки. Сейчас. Я только что. Видите? Я похожа на клопа. Не знаю, видите вы или нет, как шевелятся мои детки. Вот, видите, как они шевелятся. Я со дня на день должна родить. Мне тяжко, я не могу дышать. Спокойно, но зато у меня будут потом дети. Я скоро стану многодетной мамой. С таким огромным животом. Я похудею и стану красоткой. А сейчас пока мне очень нравится лежать на спинке, на боку. Чтобы, главное, меня никто не трогал. Как мне все достало. Я уже, наверное, сегодня стану мамой. И покажу вам своих любимых деток. Я их очень жду. Мой человек будет мне помогать. До скорых встреч. Опять этот назойливый попугай. Как я хочу с ним поиграть, но не могу перевернуться. Сейчас мой человек мне поможет. Не надо, не надо, не надо. Я помогу тебе. Уйди, муха. Иди сюда, моя девочка. Иди, мой колобок. Отстаньте от меня. Отстаньте, мухи. Как вы меня утомили. Мой человек меня спасет от них. Я сейчас их закрою. Как им хорошо, они умеют летать. А я даже не могу встать с пола. Этот попугай пользуется тем, что он умеет летать, садится мне на спину и катается на мне.
Ну что, Мика, это твой друг? Друг? А вот еще один друг. Но тот желтый друг не очень ей нравится. А вот с зеленым Сарчиком я дружу уже давно. Мы любим друг друга. Я люблю этого зеленого клопа. А это моя подруга Элли. Посмотрите, какие у нее ушки красивые. Еще вас познакомлю. Вот она, киса. Моя подруга. И моя мама. Здравствуйте, мои друзья. У меня начались роды. Мне сейчас тяжко, но я коротко вам расскажу. У меня родился сынок. Первый мой сыночек. Посмотрите, какой он лапочка. Я его оберегаю. Можно посмотреть. Мой человек мне не помог. Проснулся, а я уже родила. Посмотрите, какой малыш. Малыш мой. Мальчик. Малыш. Все, на. Все мое сладкое. Всем пока. Я жду дальше. In a magic way, whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you.